Приветики, снова переделки. Их теперь, как вы заметили, будет много, так как карантин, нужно чем-то заниматься. И сегодня я хотела бы вернуться к Настиным вещам, потому что их, как я говорила, много. Вот самое любимое из Милиных завтраков. Смотри, творог, банан и этот самый, и овсянка. И что может быть вкуснее? Ну, еще медом это, но я без меда. Блять, у меня месячные пошли. А я думаю, что мне так вчера не разговаривать не хочется, нихуя не хочется, хуй пойми, что это, а вот тебе здрасте, привет, блядь, вот оно шо, причем женщин тяжелая доля, понимаешь, это каждый этот всплеск эмоциональный каждый месяц, не, потом вот урожай, блядь, чтобы из пизды такой ребенок вылез, ну, блядь, знаешь, как тяжело, блядь, а мужчине шо, хуй помыл и пошел гулять себе, и все, блядь, понимаешь, еще пиздят же, они не должны заботиться и обеспечивать. Ой, там Майами, по-моему. Не смотри в телевизоре, сука, или что-то такое. Смотри, как опухло. Не эти месячные, блядь, идите. Ну, в смысле, у меня вот эта часть опухает, вот это, знаешь, если бы мне опухали, блядь, если бы мне опухали скулы, я была бы счастлива, блядь. Почему-то отекает у меня вот эта часть, это нижняя, что я ненавижу, блядь, это что, подбородки, вот это, сука. Что ты, пидор, а? Что ты, мелкий? Что ты, насрал опять сегодня и довольный, тварь? Я не буду красить ебало сегодня, знаешь, так, чтобы сильно красиво быть. И так нормально, что скажешь, что нет. Попробуй сказать, что нет. В месячные мои. Я протест. Что это за... Я не знаю, вам видно или нет, но оно как, знаешь, как завафлили, блядь. Мне текло. Ну, понимаешь, стирала, и оно такое. Вообще, тут пиздит на мои кроссовки, извините. Я выхожу, они чисто белые. Прихожу, они уже не белые. Так что не пиздите, блядь. Как можно иначе ходить в белых кроссовках? Скажи. Алло. С этими кроссовками действительно меня бесит, ну знаешь, но я там понимаю, что если бы она в Париже жила, где этим, блядь, мылом асфальты моют, не? Думаю, может, человек в натуре, знаешь, откуда-то культурный ходит по, блядь, нахуй, по мытому этому, блядь. Понимаешь? Нет, блядь, залупендры, залупинская, понимаешь? Так как вы там ходишь, ты там белые кроссовки у себя оденешь, они тебе грязными не станут? Как день походишь, а? Маска медицинская, это не мой размер, блядь, с моим ебалом, понимаешь? Этим, блядь. Как-то она мне, на мне не хочет сидеть. А не села, блядь. Нормально, заебись. Смотри, блядь, дороги, посмотри на эту хуйню, блядь. Посмотри, посмотри, сука. Ну как, блядь, там сделали, тут не сделали, блядь. Что за, блядь? Смотри, какое все красивое уже. Ты видишь, зелененькое, цветочечки. Блядь, все, нахуй, хочется гулять и танцевать. Где? Шанти, встречай маму. Значит, полезная информация сейчас, блядь. Перевернись. Смотри, самые вкусные в мире макароны. Отвечаю, вот маме сейчас буду варить их. Значит, они вот такие. Продаются в новости. Ну что, рыбки, от судьбы не убежишь, блядь. Пора мыть бошку, нахуй, понимаешь? Сука, как это ненавижу, блядь. Все, блядь, я нахуй помыла бошку. Смотри, что надо сделать. Надо надеть на какой-то хуй. У меня такие шапочки, блин, но сейчас это кулек, пацан, еще клюк. Потому что нужно прогреть феном потом, когда лечение наносишь. Блядь, погреваешь, блядь. И сверху же надеть еще полотенце, 20 минут походить, блядь. А если ты денешься, блядь, на, понимаешь, на эту маску, на лечение полотенца, то оно все впитается в полотенце и хуй по пизде, ну, пару, понятно, не? Все, теперь хожу 20 минут, потом еще укладывать, ебать, ненавижу. Потому что львице, сука, нужен лев такой, чтобы они вместе бегали, рычали там и там, ух, не то это, блядь, чтобы бегала же, ты пиздякала мне и мешала жить, блядь. Красиво, как я хочу, блядь. Ну давай на Дженнифер Лопес ебать, на Софи Лорен нахуй, на... Анджелина Джоли 88%, ты слышишь? Ну и Конфуций, блядь, как он выглядел нахуй, вы знаете, как выглядел Конфуций? Надо сейчас проверить, ебать. Как нахуй эти все тёлки, знаешь, модные, выкидывают, ты сами себе выравнивают волосы дома на браш, чтобы не портить утюжком. Я так выровняла на браш, посмотри на это. Ну я как чихуахуа, блядь, как это, блядь, шпиц, понимаешь? Посмотри, что это, блядь.
Я не знаю, как они это все делают. Люда, я не могу жить без тебя, Людочка. Я так скучаю, Людочка.